развитие. Плода до родов. Страшный грех аборта. Молитвы верующей матери, милосердному Господу, о сознательно загубленных душах во утробе своей, аборт. Помяни человека любче, Господи, души, отшедших рабов Твоих младенцев, кои в утробе православных матерей умерли нечаянно от случайных действий. Или от трудного рождения, или от некой неосторожности, или сознательно загубленных, и потому не принявших святого крещения. Окрести их, Господи, в море щедрот Твоих, и спаси, неизреченную Твоею благодатью. А меня, грешных, имя, совершившую убийство младенца в утробе моей, прости, и не лиши Твоего милосердия. Земной поклон. Господи, помилуй чад моих, умерших в утробе моей, за веру и слезы мои, ради милосердия Твоего, Господи, не лиши их света Твоего божественного. Молиться всю жизнь, пока Господь не призовет к себе. Важно, после совершения преступления, грешница со своей семьей,
которая соучаствовала в убийстве, должна пойти к духовнику. Человек, отвративший других людей от убийства невинных младенцев, покрывает этим и свои тяжкие грехи.